малое дерби в боксах. Дан старт скачки. Очень кучный прием. Лидерство захватывает Биг Бэнг. На втором месте Дублин Терск. Аристократия. Эстель. Скиф Терск замыкает. Биг Бэнг впереди. Дублин Терск вторым. Аристократия третий. Эстель четвертый. Замыкает Скиф Терск. Биг Бэнг отрывается от преследователей. 400 метров пройдены за 31,2 секунды. Впереди Биг Бэнг. Вторым Дублин Терск. Аристократия. Эстель. Скиф Терск. У отметки 1600 метров продолжает лидировать Биг Бэнг. К нему вплотную подъезжает Дублин Терск, Аристократия и Эстель. И замыкает Скиф Терск. 500 метров пройдено за 35,2 секунды. На третье место перекладывается Эстель. Продолжает лидировать Биг Бэнг. Дублин Терск вторым уже подъехал вплотную. Эстель, Аристократия, Скиф Терск. Биг Бэнг впереди. В полукорпусах на втором месте Дублин Терск. Эстель, Аристократия и тут же Скиф Терск. Дублин Терск захватывает Биг Бэнга у отметки 1000 метров и вводит компанию в левый поворот. Сколько? 500 метров пройдено за 39,2 секунды. Продолжает лидировать Биг Бэнг. Дублин Терск. На второе место выходит Эстель. Биг Бэнг начинает отпадать. Его захватывают Скиф Терск и Аристократия. Лидирует Дублин Терск. Эстель второй. Скиф Терск. Аристократия. Биг Бэнг. У отметки 500 метров. Впереди Дублин Терск. 500 метров пройдены за 39 секунд. Выход на финишную прямую. Дублин Терск, которого она впереди. На второе место выходит Эстель. Скиф Терск третьим. Аристократия четвертой. Биг Бэнг замыкает. Оторвана, лидирует Дублин Терск. Отрыв все больше растет. Приз Терского конного завода. Выигрывает Дублин Терск. На втором месте Эстель. Скиф Терск третьим. Аристократия и Биг Бэнг.